Любовь объединяет всех любящих. Стихотворение 28 из сборника 300 от из Одессы о любви. Любовь объединяет всех любящих, отдающих и берущих, правды жаждущих, свободы не отрицающих, новый мир открывающих. Начинается все изнутри, с того, что вокруг посмотри, общее с собою презри, что стало перед тобой впереди, единство со всем усмотри. Важно, как проходит твой путь, переживаний многих суть. Не напрасен мыслей труд, проблемы в сторону отойдут, любовь в основании найдут. Важен и процесс, и результат. Можно начинать стократ, с верой, что другой тебе брат, полезностью своих трат, уверенностью добра возврат. Живи сам и давай другому. Иногда можно поступать по-новому, не изменяя порядка особого, не сходя с пути основного, радостно любовью делиться с охотою, наполняться красотою, добротою. Хочется остановить счастье миг, но не предел все то, что достиг. Много остается, что не постиг. Пусть надежен будет твой брик, обычным станет в жизни подвиг, изумленно удивительным твой крик, что ветер вечной любви тебя настиг.